22 червня – жодных важливых справ, эзотерики стверджують, самый цей день станет найскладнішим цьего року. Мы максимально испытываем на себе нагрузку тех энергий, которые э, витают вокруг нас. День очень нехороший, очень опасный. Финансовые сделки будут срываться, поэтому даже не начинайте, не планируйте, ни в коем случае не подписывайте никаких контрактов. Они чреваты потом очень большими проблемами. В этот день ни в коем случае нельзя доверяться, доверяться диагностике. Она будет ошибочной. Проте є й гарні новини. Саме сьогодні варто мріяти та складати планы на наступний тиждень. И все, что вы впишете себе, как бы в планы на следующую неделю составленные 22 числа, они сбудутся, непременно сбудутся, потому что это парное число. Нельзя умилять его достоинств. Все удвоится. Езотерики радять сьогодні більше усміхатись та одягатись у яскраве. 22 второго іюня об'язує нас наріжатися як можна явче для того, щоб від нас не відвернулася удача, для того, щоб привлечь какої дініжної в нашу життя. Головне правило створюйте довкола себе атмосферу радості та позитиву, і уникайте сварок.